Ха, тебе придется постараться намного сильнее, мелюзга. Ха, пусть я и маленький, но это только значит. Я быстрее, я поймаю сейчас. Салки! Эй, это читерство! Эх, не знал, что этой игры есть правила. Ты же знаешь, что не нужно телепортироваться без папы. Что если ты снова заблудишься? Да ладно, Тимро, дай мне отдохнуть. Сейчас у меня это реально хорошо получается. Видишь? Эх. Ох, так близко. Прекрати это! Кроме того, даже если я потеряюсь, я знаю этот лес как свои 5 пальцев. Воу. Лед вылетел у меня из головы, полагаю. Ха-ха. Оу. Стоп. Санс, берегись! Да, папс, я вижу.